Здравствуйте, меня зовут Наталья. Вы снова на моем канале о том, как создавать и жить в красивом пространстве. В эти прекрасные майские солнечные дни я нахожусь в своем любимом городе Москва, в своей квартире эгоистки. Рум-тур, по которой вы видели, возможно, на канале «Интерьер на лицо», ссылочку под описанием. И я с удовольствием вас приглашаю посмотреть мини-сериал, посвященный этой квартире. Обязательно сделаю видео про все части этой квартиры, про все детали, все покажу, все расскажу. Очень мне нравится зеркальная кухня, много интересных ракурсов получается. Вообще зеркал много было, вопросов много, как жить с зеркалами, насколько это сложно, несложно. Все расскажу, но все по порядку и все по отдельности, чтобы вот не за один раз. Вот эти люстры чешские, на Авито купленные. Прям какой-то бум из вопросов, шквал. Это перегородка. Очень удачная получилась, на мой взгляд. Это по моему эскизу делали. В Питере уже ее повторили. Я считаю, что прям уникальная, очень комплементарная вещь получилась. Марокканская ширма вместо изголовья. Картины для рассказа про Авито будет. Вот. Если интересно, расскажу, как из белорусского льна сделать такое прекрасное постельное белье. В Москве установилась приятная летняя погода, солнечные дни. Майские праздники вообще в Москве, мне кажется, лучшее время года, но на мой взгляд. Вот, люди поедут за город, будут отдыхать, встречать лето. Я делаю легкий такой обзор, чтобы напомнить вообще, какая это квартира. И, собственно говоря, уже начнем. Начнем мы, конечно же, с камина, потому что это, во-первых, центральная такая часть квартиры, и в новостройке камин, в общем-то, вещь еще такая не очень часто встречается. Но вы видели, у нас камин в холле, тоже такой декоративный, фальш-камин, там свечки стоят, ничего, естественно, не зажигается. Это тоже камин, фальш-камин. Я заказала сюда биокамин, вот туда в топку поставить, но он придет через несколько дней, я сделаю шортс, потому что как-то ждать не получается. Пришла смс-ка, что со связью будет проблема, поэтому решила сделать срочно видео. И вот перед началом работы над камином у меня собрались вот такие материалы. Хотите, чтобы имитация была максимально приближена к натуральному, то обязательно надо сделать вот такой вот какой-то камень. Вот у меня гранит, я просто заказывала, где, или это мрамор, ну, по-моему, гранит, где камни заказывала для подоконника, для острова. Там мне ребята из обрезков сделали вот такой камень. Про камни будет отдельно. Вот, у меня даже оставался вот этот вот кантик. Ну, в общем, все, что осталось, сюда мы запихали. Вот такое основание. И действительно, вот он добавляет какой-то натуральности, потому что у меня многие спрашивают: ой, а что, он работающий? Нет, он не работающий, но выглядит, правда, основание было уложено, я собрала вот эти материалы, и дальше уже муки творчества, и в ручном режиме я это все собирала.
получилась вот такая топка. Это топка Советского Союза еще выпуска, СССР, там где-то на ней клеймо. Я покупала отдельно вот этот декоративную накладку. Топка вообще это вот то, что внутри, но мне внутри не надо было. Я купила на Авито в городе Коломне. Мужчина продавал целиком топку. Но мне не нужна была, и я спросила, не продаст ли он мне декоративный вот этот вот портал. Он мне его продал. Буду цены озвучивать на прошлый год. Это 7000 рублей. Вот я в Коломну съездила, ни разу не была, как раз посетила. Вот, я ее очистила, вот, покрасила черный и немножко такой золотой краской, такую немножко патину нанесла. Получилось очень удачно, как будто она вполне себе латунная. После долгих мук творчества собрала вот этот вот основание для камина. Дальше уже было дело техники. Трудно было вот геометрия его, потому что я не каминных дел мастера, даже не представляю, как он должен был быть. А мне нужна была полная имитация, поэтому внутри он черный, не глянцевый, совершенно матовый. Это у меня там такое панно от итальянского камина у нас на даче был. Вот, может, когда-то установлю, а может и нет. Вот, потом я его штукатуркой обычной вот заштукатурила. Это у меня остались молдинги. Я даже не помню, поскольку я когда собиралась делать гипс, я набирала всякой всячины, что-то не пригодилось. Вот это сюда пошло. Вот это гранитные вставки, они у меня вот остались от вставок в полу. Предполагалось другой, такой вот зеленый, малахитовый был мрамор, но люди, которые делали пол, почему-то решили мне его положить под кухню. Ну ничего, хотя бы этот остался. Сверху мне ребята в той каменной мастерской сделали вот такую полку. Это просто у них какие-то были там остатки, они мне в подарок сделали. Белую сделали за деньги, по-моему, 1009 она стоила, это мрамор белый, итальянский. И вот это, собственно, наружные углы и кусочек карниза потолочного. Вот из той же серии, которые у меня на потолке, они просто более узкие, и они никуда не пригодились, они шли в комплекте на Авито. Молодой человек отдавал все-все-все, ему нужно было освободить парковочное место. Пожарники ругались, и вот он мне все это, я у него забрала, это опять же было Авито. Вот такой у меня получился из нескольких, двухэтажный, я бы даже сказала, камин. Через несколько дней придет биокамин внутрь, туда я взяла как раз 50 сантиметров, чтобы, такая имитация была, или свечки ставить, в общем, попробую. Хотела сегодня, не планировала снимать видео, потому что пришла смс о том, что связи не будет, поэтому пришлось в таком режиме быстром. Мрамор, потолочный плинтус, опять мрамор, блоки силикатные, вставки гранитные, плинтус. Вот такая топка прекрасная. Вообще, в принципе, в то время было 3 вида топки. Одна каслинское литье, похоже, такая там ромашки, что-то такое, не мой фасончик. Другая очень похожа вот на этот вариант, но она прям, просто прямая, ровная. И вот это вот, мне кажется, она откуда-то у них дизайн цельнотянутый, как машина Fiat. Вот, которая стала Ладой. Вот такой же вот камин. Очень прикольно. Есть они на Авито. Кто планирует. В общем, мне камин обошелся порядка, по-моему, 23-25 тысяч за весь материал. И руки, время, бензин и вдохновение. Вот. И получается такая
А самое главное, оказывается, камин можно сделать, ну, декоративный, можно сделать самому себе любого фасона, вот все, что остается. Вот эта картина я купила, вот которая пришла из Воронежа. Это тот самый «Кот в мешке». Очаровательная картина, очень понравилась. Мне ее уже расшифровал искусственный интеллект. Расскажу, когда будет видео про Авито, уже скоро, поэтому напасемся немножко терпением. Первую серию сериала «Квартира эгоистки». Надеюсь, вам понравилось. Напишите, пожалуйста, что бы вы хотели, чтобы я рассказала подробно, чтобы я ничего не упустила. На сегодня это все, поэтому жмите на колокольчик, ставьте лайки, дизлайки, задавайте вопросы, пишите комментарии. Если хотели встретиться, тоже напишите, мы устроим, может быть, коллективную встречу эгоисток, эгоистов и вообще людей творческих. На этом я с вами прощаюсь. До новых встреч!